друзья, дорогие мои подписчики, подписчицы и всем тем, кто заглянул на мой канал. Дорогие мои друзья, у нас сейчас погода очень переменчивая, обманчивая. И сейчас очень много-много людей простужается, детей, взрослых. Поэтому хочу вам показать вот такой напиток, который и простуду, и иммунитет, и много-много, и от многих чиханий, кашлев и всего-всего вот этот напиток помогает. Поэтому, дорогие мои друзья, оставайтесь со мной. Итак, смотрим. У меня сейчас закипает вода. Я сюда закидываю пару головок чеснока, можно целыми, можно вот так наполовинку порезать. Вот я сейчас немножко огонь убавлю. И он у меня пусть прокипит чуть-чуть, чесночок. Вот пока мы будем дальше разговаривать с вами. Также мне нужен имбирь, корень имбиря. Я его порезала, видите, кусочками. Можно покрупнее, можно мельче, как хотите. Можно хоть на терке натереть. Но я делаю так. Также у меня мята, лимон и мед. Мед у меня с хвойными веточками. Дочь мне привозила, по-моему, отдыхала где-то. И у меня вот остался, я такой добавлю. Поэтому вот сейчас 1-2 минуточки уже все. Он закипел, чесночок прокипел. Добавляем сюда корень имбиря. Можно побольше, можно поменьше. Я все, девочки, делаю на глаз. Вы уже сами там смотрите, мальчики, девочки. Поэтому потом я добавляю еще 1-2 минутки. Пусть он покипит чуть-чуть вот с чесночком. Корень имбиря. Так, вот он пусть прокипает. Можно накрыть крышечкой. Сейчас у меня крышечка есть. Сейчас чуть-чуть. Так, это не это. Господи. Так можно чуть-чуть накрыть. Пусть прокипит под крышкой. Так, это лишнее убрать сразу. Очень быстро готовится этот напиток. Вот видите, уже все кипит. Пару минуточек. Вот видите. Ой, девочки, запах просто, ой, непонятно такой. И корень имбиря, и этот, и чесночок, запах, ну прям очень классный. Также я добавляю мед. Оп, сюда. Можно, кто любит послаще, может, кто не сильно любит такой, знаете, этот мед, чтобы много было. Поэтому вы уже там смотрите сами. У меня вот такой мед. Пусть он у меня растворяется там чуть-чуть. Так, и кипит. Еще немножко пусть покипит. С медом. Долго не надо кипятить, потому что он вот эти все витамины потом тоже уберет. И это. Все. Сейчас еще я его прикрою немножко. 1-2 минуточки. Пусть он. Вот видите, прям. Ой, девчонки. Ой, запах вообще бомбический. Вот прям пусть кипит. Вон. Вот это вот все у нас. Прям веточки вон еловые с меда выходят. И все, я закидываю мяту, убавляю мяту и пару лимончиков. Вот так. У меня 2 я порезала прям. Вот. Вот такой вот бомбический напиток. И пусть еще прям минутку прокипит, чтобы вот эти вот лимон, мяту. Посмотрите, какая красота у нас получилась, девочки. И также, дорогие друзья, можно
Это можно детям давать по чуть-чуть. Ну а если взрослые, то можно добавить коньячку, мартини, капельку водки добавить. Это уже как вы захотите. И какой напиток, смотря вы можете пить. Кто-то коньяк пьет, кто-то не пьет, кто-то мартини пьет, кто-то не... Но немножко спиртного можно добавить. Я не буду добавлять, потому что я, во-первых, такие крепкие напитки не употребляю. Ну и этот, как его... Я буду его пить так, без употребления алкогольных напитков. И тем более я за рулем езжу. И мне нужен, ну, поднять себе иммунитет. И вот такой напиточек попить. Это просто бомбический, хороший напиток. Поэтому, дорогие друзья, дорогие мои подписчики, лечитесь, не болейте, не чихайте, не кашляйте. Вот такой напиток я для вас приготовила. Я сейчас еще прям 1-2 минутки и буду выключать его. Сейчас вот. Так что всем спасибо. Если вам понравился этот напиток, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всегда ваша Тамара. Всем пока-пока.